Я был за рулем. Вы были за рулем. А что делали ваши товарищи? Я в тот момент сидел за углом, я не видел. с одним я вырос вместе. То есть он с моей а со второй, на поселке Готовского познакомился в начале апреля месяца 2014 года, то есть этого года. Мы приняли по разбойному нападению на валютчика на рынке города Николая mm -hmm. решил mm. заработать денег быстрым и легким путем. Данное оружие было взято в ходе проведения обычкового вроде Одесса. Оружием является пистолет грамматического действия ФОП-12 вот. и автомат внешне похожий на УЗИ, э, имитация автомата УЗИ, который стреляет пластиковыми пулями. Вот. Внешне он похож на действительно аналог автомата УЗИ, вот поэтому... Уже... А разрешение имелось у данных лиц на документы какие-то на оружие? На травматическое оружие разрешения нету. На УЗИ этот автомат УЗИ. 23 апреля этого года в отношении жителя города Николаева на улице Декабристов было совершено разбойное нападение. 25 апреля э, с проведенными оперативно-разыстными мероприятиями, сотрудниками уголовного розыска Николаевского городского управления, данное преступление было закры... раскрыто. Задержаны трое граждан, жителей города Одессы. Во время задержания было изъято оружие, с которым применялось, совершалось данное преступление. В настоящее время установлен факт причастности данных граждан к другим преступлениям на территории города Николаева. В настоящее время данным гражданам сообщено подозрение в совершении преступления.